Здравствуйте, меня зовут Дмитрий Гаврилов, я являюсь экспорт-менеджером компании «Краткий». Компания начала свою работу в 1998 году. Это основатель компании и человек, который в принципе начинал складывать эти решетки самостоятельно с группой людей в гараже. Философия изначально была сделать хороший товар в хороших деньгах. На сегодняшний день ассортимент колоссально велик. Мы производим топки стальные, чугунные, печи стальные, чугунные, биокамины, вентиляционные решетки, газовые решетки, с недавнего времени пеллетные печи, пеллетные котлы и, естественно, газовые камины. Мы на сегодняшний день импортируем в 60 стран мира продукцию. Необходимо информировать производителя. Я поехал в поездку в Беларусь и разговариваю с дилерами, с людьми, которые продают топки. Спрашиваю, ну что скажешь? Да, говорит, все в порядке. Ну тут, говорит, иногда тут подкручу, сам поеду, порешаются. Я говорю, а почему никакой информации нашим дистрибьюторам Беларуси не давали? Ну, как-то, о чем мы будем беспокоить? Не стесняйтесь, давайте эту информацию. Для нас рекламации, мы их не рассматриваем как проблему, мы их рассматриваем как стимул для развития. Срок рассмотрения до 14 дней. Вторая компания европейская после компании Yotl, которая получила сертификат на возможность продажи продукции, сертификат на всю продукцию в Соединенных Штатах Америки. Сильные стороны, которые были выделены нашими клиентами, как те преимущества, почему люди работают с нами. У нас в ассортименте представлено 75 каминных топок с боковым стеклом без шпроса, 163 чугунных камина, 38 стальных каминов, 140 топок с водяным контуром и всего 2240 моделей продукта. То есть это наш портфель продуктов. И мы здесь не берем аксессуары, которые тоже находятся у нас, и клиент фактически все может купить в одном месте. У нас представлен огромнейший просто машинный парк. У нас 10 лазеров, которые режут сталь от 2 мм до 2 см. Производительность одного лазера составляет 17 штук биокаминов, мы вырезаем в течение 1 минуты. И таких лазеров у нас 10. Идем к тому, чтобы сделаться максимально независимыми. На сегодняшний день показатель рекламации составляет 0,91% от всего оборота компании. Стоит задача представить бренд во всех регионах и представить сильно, представить среди профессионалов, для того, чтобы этот товар был здесь, чтобы товар был в большом ассортименте, чтобы он продвигался. И люди просто его знали и выбирали его за счет качества, ставили, рекомендовали и так далее. Цены на продукцию на протяжении 16 лет повышались один раз. То есть это было в 2017 году. У них задача такая, вот как раз таки про объемы, максимально автоматизировать, максимально повысить эффективность производства для того, чтобы снизить себестоимость. Сегодня при такой лаборатории, эта лаборатория позволяет определить все характеристики, которые требуются в институтах по сертификации. И поэтому мы, например, придумали новую топку. Окей, мы ее кинули на оборудование, посмотрели, что-то выходит за пределы нормы. Мы посмотрели, убедились, где этот нюанс есть, его исправили снова никто. Но это все может нас сделать в течение нескольких дней фактически, вот эти все тесты, все эти поправки. После эта модель отправляется в институт. Кроме того, каждая топка, которую вы здесь видите, как минимум по одному экземпляру мы уничтожим. Потому что каждую топку мы, скажем так, распариваем в разных интерпретациях, разным мусором. И это все позволило нам сократить срок внедрения нового продукта от мысли до реализации продукта до 3 месяцев. Есть 4 группы продуктов, которые присутствуют у нас на складе. Это группа А, доступность 24 часа. Это означает, что товар находится на главном складе, и мы его можем сразу отгрузить. Товар Б из группы Б, то есть он находится не на главном складе, находится где-то на территории.
то есть он 48 часов. И товар С это неделя, то есть это означает, что элементы для него есть, его нужно просто собрать. И товар Д это 2 недели, на которые нужно еще полуфабрикаты довести. И это все разбито. Кроме того, на складе всегда есть лимит на все продукты. То есть какие-то позиции, которые, скажем, ходовые, они могут быть на складе вне зависимости от группы. Мы хотим сделать товар краткий, доступный в нашем регионе, на нашем складе. Хотим сделать так, чтобы ритмичность поставки была 1 месяц. Каталог это элемент не просто красиво выглядящий, он, помимо всего прочего, он очень практичный. Вот этот каталог это тот случай, когда печатное издание даже удобнее, чем подбор в интернете. Ты открываешь любую топку, ты видишь ее комплектацию, ты видишь ее технические характеристики, ты видишь даже длину дров. В нашей компании работает 520 тысяч человек. В 2016 году мы произвели 65 тысяч устройств, в 2017 70 тысяч. В этом году это будет цифра 70-71 тысяча отопительных устройств. Без биокаминов, без решеток, это сами печи, топки, газовые камины. 23,5 тысячи метров квадратных – это площадь производственная до введения нового цеха. Новый цех был введен несколько месяцев назад, но он уже активно функционирует. На сегодняшний день это 27 тысяч метров квадратных. 22 240 – это наш портфель. И 0,91 – это индикатор рекламации, индикатор жалоб, который показывает тот объем рекламации, который есть в наших продуктах. Потому что мы не можем сказать, что у нас безрекламационная продукция. Я приглашаю вас посетить наш канал, потому что там, помимо рекламных роликов, которые вы можете транслировать у себя в салонах, у себя в магазинах, просто на телевизор, да, поставить телевизор и крутить эти ролики, их несметное количество. Помимо этого, здесь вы найдете описание всех моделей, вы найдете кучу технической информации, сервисной информации. И плюс, если вам необходим какое-то сервисное видео, вы просто можете написать запрос, и мы постараемся как-то вам помочь. Какие вопросы есть по компании, по тому, что мы делаем? Сталь, чугун откуда берете? Чугун мы закупаем в Евросоюзе, сталь также на польских заводах сталелитейных. У нас нету своих сталепрокатных заводов, потому что это абсолютно другой бизнес. А Германия закупает ваш? Я буду говорить о продуктах. Там, где есть значок БИМШ, эта продукция продается на рынок Германии. И она продается в больших количествах. Ну, по поводу БИМШа мы сказали, да, что это сертификация, которая очень сложная, очень ответственная. И присутствие этого сертификата, оно уже говорит о том, что все здорово. Но в Германии есть определенный порядок вхождения в рынок, у них есть своя уния, союз. Туда очень... Они не пускают всех, кто не имеет германских корней.